продолжим театральную тему. Театральные артисты никогда не говорят «я работаю в таком-то театре». Актеры служат в театре и служат самому искусству. Театральное действие ценно своей неповторимостью, живыми и чистыми эмоциями между артистами и зрителями. И, в общем, вот это и есть настоящая магия. Спектакль – это не кинолента, и он проходит и сохраняется лишь в памяти как неуловимое прекрасное ощущение. Однако сохранять это прекрасное можно и нужно не только в душе, но и на цифровых носителях. В этом плане огромную работу по оцифровке спектаклей, показанных на театральных подмостках Северной Осетии, проделали гости нашей студии. Это Фатима Пагиева и Злата Тебиева. Здравствуйте. Мы идем к вам. Добрый вечер. Здравствуйте. Добрый вечер. Здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо, что украсили нашу студию сегодня. Вам спасибо, что пригласили. Что ж, расскажите о том труде, который... Это титанический труд, на самом деле, который был и продолжает совершаться вами по оцифровке, по сохранению спектаклей, которые были показаны на сценах Северной Осетии. Ну, на самом деле, не только спектаклей. В первую очередь, конечно, это были спектакли, но потом уже... Многие узнали, что мы начинаем собирать информацию, что собираем такую большую базу данных, и нам начали приносить даже фотографии. Просто фотографии, которые у них дома есть, приносят, иногда просто скидывают в интернет-режиме. И, ну, бывает, конечно, очень необычно даже, когда приносят тебе фотографию, говорят: вот мы не знаем, мы точно знаем, что это вот артисты, но кто, с какого спектакля, не знаем. У нас валялось дома, и мы хотели бы вам подарить. И таких подарков у нас великое множество. И таким образом вам усложнили задачу? Нет, на самом деле нет. Я вам скажу, когда мы находим новую фотографию или новый спектакль, мы радуемся как дети. Потому что на самом деле вот, ну, люди подумают, ну что за странные две женщины, которые радуются фотографиям. На самом деле, когда ты понимаешь, что у нас вот на каждого артиста известного есть такая папочка. Досье. Ну, да, можно сказать, да, театральное досье. И мы собираем в эту папочку, когда что-то находим, мы собираем и радуемся. Но есть артисты, у которых, ну, как бы мы их знаем, и они богаты, но на самом деле ничего не осталось. И поэтому мы бываем рады. Но каждой фотографии, да. Иногда даже приносят уже афиши, приносят, программки приносят, да, и мы оцифровываем это все. Нам Аким Салбиев обещал, у него много программок, да. Но мы отсканируем, вернем обратно, он их так просто не отдает. Да. Мы всегда говорим, что с большим удовольствием мы примем и в дар, и мы примем на 5 минут, ну, как бы мы забираем, отсканируем, и тут же в этот же день, через час вернем. Поэтому, ну, вот такая вот, мне кажется, что это даже радостная история, потому что, когда ты смотришь и узнаешь что-то новое, и мы иногда со Златой сидим и думаем, вот зашли мы и собираем про кого-то передачу, и начинаем высматривать, отсматривать свой архив, и мы заходим в дебри, и, ой, Злата, неужели натыкаемся на такое да, что-то? неужели у нас такое тоже есть? Вроде бы, как бы ты помнишь, что есть, но на самом деле уже так много, что уже я иногда недавно не нашла помнишь. отрывочек, где-то минуты на 1,5 или на минуту. Отелло на русском языке, Тхапсаев. Вот да, кусочек маленький. Вы история. представляете? Вообще он не сохранился нигде, только 4 минуты. Да, целиком спектакля Нет, невозможно найти. Да, кусочки есть, отрывочки. Вот по блошиному рынку я хожу постоянно. Я спрашиваю, есть кассеты, есть остинские спектакли, что у вас есть? И когда достаю, я несу Фатиме, говорю: Фать, посмотри, что я нашла. Недавно нашла что? Бибу Ватаева. Бибу Ватаева. Вот мы сейчас должны, да, это такой вот на старых носителях, и мы все это стараемся оцифровать. Это что пленки, можно бобины? и Да, пленки, нет, и кассеты. Да, что-то отправляем в Ростов, там оцифровываем, что-то здесь, что возможно, оцифровываем здесь. Но каждая находка для нас бывает вот прям радость большая. А на сегодняшний день уже что у вас есть? Вот можно в цифрах как-то это привести? Более 200 спектаклей. Более 200. Мы их просто уже и не считаем, потому что мы знаем их 200 и за. Это только Остинского Это только театра. Осетинского Русского театра. театра где-то 17-18, но мне еще обещали. Дегорского театра есть. Да. Ну, музыкального у них свое государство.
Музыкального театра тоже есть чуть-чуть, но чуть-чуть. Но в основном, Да. конечно, это сокровища Осетинского театра. Есть народных театров. Да, с народных Да. театров. Юго-Осетинского театра у нас Да, тоже есть есть несколько тоже. спектаклей. Так что мы собираем и фотографии, и видеоматериалы, и вот собираем... вот Что-то не- снимаю я сама. Да. Я фотограф, оператор, я снимаю очень много фотографий. Вот то, что я снимала, хорошего качества. Сколько вы эту сокровищницу свою собираете? Но начали мы с нуля, честно говоря. Вот, но в Союзе театральных деятелей не было ничего. Когда я пришла, мы все начинали с нуля. Вы поэтому и начали это делать? Ну, наверное, нет. Мы Нет, начали это я из-за похвасталась. из-за Златы. Я ей Злата- похвасталась. Злата мне показала: ой, посмотри, сколько спектаклей я сама сняла для артистов. Да. И они у меня есть 12 спектаклей. Я говорю: Злата, у тебя 12 спектаклей, давай прибавлять к твоим 12. Да. И у меня тоже есть спектакли, еще и много спектаклей. И мы начали по Фильмы, чуть-чуть, по чуть-чуть. Да, и спектакли, да. фильмы, и спектакли, документальные фильмы, просто музыкальные даже отрывки, номера. У нас очень много наших... Старые музыкальные записи. Да, старых музыкальных записей. Сакаев где-то есть у И нас. сколько лет вы этим Ну, лет занимаетесь? 7, наверное. 7, наверное, Да, где-то лет 7 лет. Да. А вот вы сейчас это все так эмоционально живо описываете. Мы зарядились, я сама уже думаю, у меня, кажется, есть на бобинах Азанбек Джанаев. Так, О, прекрасно. да. Ну, в общем, как это можно будет народу с этим всем благом ознакомиться? Это вот сейчас новый проект. И, мы всегда радуемся, когда что-то новое придумываем. Это новое наше детище. Мы со Златой думали, долго думали. И Злата в какой-то момент предложила: а давай вот мы будем показывать. Давай сделаем показы. Ну и мы, естественно, думали, где же будет нам уютнее, интереснее, чтобы зрителю было приятно. И атмосфера, чтобы была такая домашняя. И остановились на школе кино и театра «Шкит». Позвонили, договорились с Лейлой Тибоевой, с потому что удовольствием мне кажется, что предложила это нам. прям вот самая лучшая площадка. Вот сейчас в нашей республике, это, можно сказать, такая необычная площадка, где и фильмы, и камерные спектакли, и моноспектакли, и просто человек может прийти, пригласить своих друзей и выразить свое вот, мнение. И Ну, поэтому вот для этот- диалога идеальная площадка. мне Этот кажется. ее плюс в камерности, и Да. он же минус. Просто она не сможет объять, возможно, всех желающих, прикоснуться к... Нет, мне кажется, это ваши- не минус. Вы знаете, Это мы ду- можем даже по заявкам повторить что-то. Да, действительно. Если надо будет, мы повторим. Мне кажется, это не минус, когда домашняя атмосфера, когда люди рядышком друг с другом. Это минус для тех, кто не попадет. Нет, они еще попадут. Это такой длинный, долгосрочный проект. И вот с завтрашнего дня мы приглашаем всех вас в первую очередь. Спасибо. Приглашаем на первый показ вот этого большого долгосрочного проекта. Мне кажется, сокровища нашей республики, и не только нашей Да. республики, они должны показываться, потому А у что... меня еще вахтанговский есть. Да, видите, как Да, я по снимала чуть-чуть, по чуть-чуть мы. вахтанговские. И мне кажется, что для молодежи очень важно было бы, потому что мы, например, застали серьезнейших артистов, люди, которые во многом были основоположниками и средним звеном, допустим, Остинского театра, да, а много молодежь же не видела, многих не видела. Не видели Бибова Таева, не видели Хабсаева, Да. Николая Саламова. Ну, мне кажется, это просто гениальные личности, которых, мне кажется, надо учиться у них. И поэтому у нас уже намечено несколько спектаклей, которые мы посмотрим. Но мы хотим еще не просто посмотреть. Да, можно, да, да. Какие-то спектакли можно найти в интернете, но мы хотим приглашать еще и артистов, которые участвовали в этом спектакле, и режиссеров, если они живы. Вот наш первый спектакль будет завтра «Земные боги». Вы знаете, режиссер Роза Бекоева, она тоже будет завтра. И актриса, народная она уже заслуженная Она артистка заслуженная России, и народная наша Замира республика. Меликова, она тоже будет. Да. И они расскажут о К процессе. сожалению, многих уже актеров нету. И очень хочется, чтобы люди видели и помнили. Вы знаете, есть такое выражение: пока нас помнят, мы живем. Да. И вот перефразируя старую вот эту фразу, пока нас помнят, мы живем.
будем помнить о них. Мгм. А вот расскажите, вы сказали, что и фотографируете, вы много снимаете, Да. и сами присутствовали много где. А вы, когда это делали, вы зачем изначально снимали? Для архива, чтобы у меня было. То есть вам это было действительно Мне интересно? интересно. Я согласна снимать все даже благотворительно бесплатно, лишь бы это было у нас в архиве. Но не всегда удается. А вот само качество записи, вот вы говорите, что вы собираете на блошиных рынках, да, там Вы оно знаете, может страдать. да. То, что я на блошином рынке покупала, там были такие вот диск, и на нем 4-5 спектаклей. Качество не совсем. А вот то, что я сама снимала, качество идеальное. Хоть и с одной камеры, но просто вот шикарное качество. А там, видите, они напихали вот в один диск 5 спектаклей. Ну, там, где один спектакль, там немножечко лучше качество. Ну, извините, 70-е годы, что вы хотите? А возможно, имеет смысл вам пригласить кого-то, ваш прекрасный дуэт, третьим, кто сможет эту цифру поднять вот в уровне? Ну, честно говоря, у нас тоже есть такие возможности. Мы тоже сами пытаемся, стараемся да. что-то поднять. Да, в Когда уровне. мы выводим, вот я их соединяю, с диска перевожу в MPEG формат, я перевожу тогда качество немножко улучшается. Но опять-таки, извините, уже... Да за что вас извиняете? Вы такую колоссальную работу проделали. Главное, чтобы вот те ребята, на которых вы ориентированы в большей степени, чтобы они узнали об этом, пришли, чтобы вот до них дошла эта информация. Следующий у нас будет «Материнская слава». «Материнская слава». Мне Да. кажется, это гениальнейшие спектакли Осетинского театра, которые рассказывают о Великой Отечественной войне. Мне кажется, что вообще самая сложная тема – это Великая Отечественная война. И в этом спектакле участвовали артисты, которые были чуть-чуть вот прикасались к этой теме. Да. Например, Николай Саламов. Саламов, он был ветераном Великой Отечественной войны, он сражался, все мы об этом знаем, он был потрясающий человек, и этот артист играет в этом спектакле, и для нас это очень важно. Мы начали с патриотических, потому что мне кажется, что вот эта сторона нашей жизни как-то в какой-то период она ушла, и мы начали идти за развлекательными мероприятиями, за развлечениями, за вдохновением, за тем, чтобы Легкостью. нам было легко на душе. Но это спектакли такие сложные и по восприятию, но мне кажется, надо, чтобы душа трудилась. Вы знаете, у меня есть еще «Нияра Дикадок», там Голованова в главной роли, югостинский спектакль. Но так как Головановой уже нет, это уже можно показывать людям. Пускай смотрят. Это было лет 10 или сколько тому назад Да, показывали. где-то так. Я в восхищении. Я снимала тоже. А еще у меня есть Да. Нет, ну, у вас такой азарт прям присутствует, коллекционерский такой Да, мы азарт. больные это театром. Мы больные театром. Это точно. Самое интересное, когда бывают какие-то творческие вечера или даже вечера памяти, всегда к нам обращаются, потому что знают, что мы в любом случае что-то найдем. И телевидение Да, и обращается. телевидение часто обращается, и мы с большим удовольствием всегда делимся, потому что считаем, что мы собрали это все не только для себя, но и для любителей Осетинского театра. Вы говорили о досье на актеров. Да. Вот, Да, есть. то есть вы его собираете, у вас Да. они обширные, эти Да, досье. да. А как можно широкой публике с ними ознакомиться? И в какой форме, главное? Вот Ну, в какой там- форме? Вы думали об этом? Может быть, книгу какую-то издать? О книге мы думали, но для книги, мне кажется, нужно еще подсобрать. Хотелось бы тогда уже, чтобы вот или периодом как-то ее вот упорядочить, да, или взять какой-то период времени, или взять там народных нашей республики, вот как-то такой в порядок привести. Мы думали о книге, но мне кажется, еще рано. Мы хотим просто пока начать вот с этого момента. Если, допустим, зрителю понравится, и это будет вопрос и запрос, мы будем уже думать о других моментах. На самом деле мы пробовали и в документальные фильмы, это укладывать, упаковывать. Первый наш документальный фильм был Про Земфиру Галазову. про Земфиру Галазову, да. С такой любовью мы собирали информацию.
что-то, Кстати, на то, что у телевидении нее тоже показывали. часто показывают к ее дню рождения. Весной у нее день рождения, и часто показывают наш документальный фильм. Она еще успела И сама она, посмотреть. да, и мы презентовали этот документальный фильм. И в конце подарили большой альбом, куда мы собрали все фотографии, которые мы собрали вообще. Вот попросили еще театральный музей. Нам очень часто помогает театральный музей, за что им спасибо большое. И мы подарили вот этот большой альбом. И она, когда смотрела, как ребенок, и говорила: откуда вы это все взяли? Даже у меня такого нет. И, конечно, вот эта вот радость, то, что человек, ее уже с нами нет, но мы доставили ей эту радость, показали ей ее же саму, но чуть больше. И человеку, ну вот мне бывает на душе очень приятно. Очень-очень приятно. Ну, про Давида Тимиряева делали Да, фильм. про Давида Иласовича Тимиряева у нас тоже очень много информации. Есть документальный фильм, который будет презентоваться в этом году. У него юбилейный год. Да. И я думаю, мы его в августе как раз к его юбилею презентуем. И у нас еще есть материалы. Мы хотели, у нас почти был собран фильм Верочки Куловой. Это потрясающая артистка Остинского театра, великолепная. Она пандемия помешала. И как женщина, и как артистка, и как коллега она была великолепна. Это люди, на которых надо смотреть и равняться. И вот этот фильм тоже, я думаю, у нас, даст Бог, получится к осени. А еще мне подумала, что вы своей работой согрели вот тех актеров, кого вы застали, кому вы показали свои труды. Ведь часто кумиры, они ощущают какую-то забытость со временем. А тут они понимают, что они важны, нужны, любимы. Да, есть такой момент, когда даже просто ты садишься. У нас есть последнее интервью Сурена Хугаева, когда он рассказывал нам, ну вот так нам повезло, мы его спрашивали о тайнах профессии, и он такие тайны рассказывал, такие тонкости рассказывал, как в партнерстве работать, как не перетягивать одеяло на себя, как он собирается перед тем, как выйти на сцену. Это мне кажется, вообще сокровище. Также у нас есть хорошие истории Зубиной Евгении Павловны. Она тоже не так давно ушла из жизни. К сожалению, ее с нами нет, но у нас есть прекрасные воспоминания, которые она рассказывала. Она же была в агитбригадах еще вот во время Великой Отечественной войны. Она была ветераном войны, можно сказать, и вот работала с артистами в этих бригадах и рассказывала о этих историях. Ну, вот такой вот материал, когда ты особенно пересматриваешь его, и ты понимаешь, что это были гениальные люди. Вот, честно говоря, я с самого начала нашего эфира думала, с кем вас сравнить. Думала, ну, археологи, наверное. Сейчас я понимаю, нет, не археологи, золотоискатели. Старатели. Да, вот именно, да, потому что, ну, то, что вы находите, это действительно драгоценности, которые сохраняются для всех. Это не только вот ваше сейчас увлечение, это то, что будет передано действительно поколениям. И спасибо вам за это, поклон вам. Спасибо большое. Вы знаете, я всегда, вот как эта фраза, я всегда беру с собой видеокамеру. Она у меня всегда в машине. Точно. Вот стоит только вот кого-то увидеть в театре, Фатима говорит: Злат, неси с коней камеру. И я несу, и начинаем снимать. Ловим, усаживаем. Давай, расскажи нам, пожалуйста, Розу Бекоеву, сколько мы сняли. Много Вся поснимали. ее история жизни С у нас удовольствием. есть. Она нам так всегда рассказывает. Она нас любит, честно говоря. А как вас не любить? Чудесный тандем. И поэтому она всегда с большой радостью. И мы очень много всегда с удовольствием ее спрашиваем. Конечно, интересно то время, да, как артисты совсем по-другому относились к театру, друг к другу, к своему времени и к себе. Да. Но после нашего эфира, я думаю, вы также обрели поклонников среди наших зрителей, как и ваши герои. Спасибо. И это только начало. Спасибо. И давайте еще раз мы обозначим. Завтра. Завтра мы ждите. вас ждем. Школа кино и 18 театра. часов. Проспект Коста 220А, 18:00. Я думаю, это будет очень хорошая, теплая встреча. Приходите. И ждем всех. Спасибо Спасибо вам. огромное.